Мальчик Орликинчик. Мальчик-пикалорчик. Породу пока не знаю, скорее всего экзот. Красавец пятнистый. Девулечка, красотулечка. Орликиночка черепаховая рисованная. Таби. Да, моя красота. Да. Вот она какая у нас. Разноцветная. Угу. Вот так. Три мальчика и одна девочка. Этот красно-мраморный биколор. Мальчишечка. Скорее всего, его оставлю себе. Очень красивый. Будет Бонечка. Мама Ракелька. Интерчемпион.